недавно. Посетив этот город, как-то сложились эти строки. Утро, хмурое небо. Молча смотрю в окно. Томимо желаниями, мне бы исполнить только одно. Свободно, без груза бренного, пройтись до реки Невы. Туда, где у садика медного гуляли когда-то и вы. Туда, где и вы любовались величием града Петра, и ваши сердца вдохновлялись для лучших творений пера. О гении русского слова! Пред вами склоняю голову, исполнив мечту свою снова, с отрадой смотрю на него. И вижу там, в зеркале сером, лик тихой, святой старушки, а с ней два спутника в белом, поэты Есенин и Пушкин. Браво! Спасибо. Ага.